Приемы Леопольда. Первый прием Леопольда. Устанавливаем руки к дну матки. Пальцы смыкаются. Мы определяем, какая часть плода прилежит к дну матки. Второй прием Леопольда. Мы определяем положение, позицию, вид. Третий прием Леопольда. Мы определяем, какая часть плода прилежит ко входу в малый таз. И четвертый прием Леопольда. Это определяется во время родов. Устанавливаемся справа от женщины на 180 градусов. Смотрим на ее ноги и определяем, вошла ли головка в полость малого таза. Чтобы провести аускультацию плода, сердцебиение плода послушать, если прилежит головка прилежит ко входу в малый таз, то тогда устанавливаем на 2 сантиметра ниже пупка и прислушиваемся. Руки мы не задеваем руками стетоскоп с двух сторон. А если тазовая часть прилежит, то тогда мы выше пупка на 2 сантиметра устанавливаем и точно так же слушаем. В норме ясный, аритмичный 120-160 норма частота сердечных сокращений.